Поршня руками, пальцами сжимает кольца. Да. Добрый день, дорогие друзья! Вы на канале Falcon Top. Меня зовут Сергей, и мы начинаем. Сегодня на обзоре у нас Mercedes 124. Реставрация в сложных условиях. Видео называется интересным образом. 50-летний старый Mercedes S650 Maybach Super Sport Car. Не знаю, почему такое название, но Mercedes 124 вроде как, насколько я загуглил. Поэтому не переключайтесь, будем смотреть, как реставрируются такие машины. Реставрируются, да, такие машины. Поехали. Я надеюсь, он ее снял, потому что не уверен, что эмблема так снимается. Но она вся была в шпаклевке. Лобовое стекло снимается именно так, по-другому никак не снимается. Нельзя снять вот эти вот штуки, чтобы потом под них поддеть лобовое стекло сразу. Это будет неудобно, скорее всего. Поэтому молоток самое нужное решение в этой ситуации, я уверен. Вот, поехали дальше. Чуть-чуть ускорим, он очень долго это делает. Так. Все, лобовое снято. Мне кажется, любой бы автосервис позавидовал, как снято лобовое стекло. Им надо поучиться. Так, вытащили лобовое стекло. Перемотаю чуть. А теперь мы снимаем молдинги, чтобы снять лобовое стекло. Я не понимаю, почему нельзя сначала снять молдинги, а потом точно так же поддеть под лобовое стекло той же самой, чем он там занимается, той же самой вот этой штукой, которой он пробивает это все. Вот так вот нельзя сразу сделать, чтобы лобовое стекло, ну, более-менее целое слезло оттуда. Вон. Ему виднее. Так, ладно, допустим, он это все снял. Снизу какой-то молдинг был. Дворники не сняты. Почему не сняты, непонятно. Надо снять дворник сначала. Я, конечно, в этом не эксперт, но сначала дворник все-таки снимается. Ладно, он рано или поздно лобовое, вот, все, он снял его. Все в воздуховоды попало. Максимально все, ну, я не знаю, прям жестоко он снял это все. Ладно, давайте все пропылесосим. Наверное, она такая и должна быть, панель. В целом, в салоне все более-менее неплохо. Не прям жесткая реставрация в салоне. Не прям нужна. Ну, немножко. Вот это вот я не понял. Треугольники они были такие? Я не посмотрел. Наверное, да. Заднее стекло пошло в расход. Чуть-чуть перемотать, потому что он максимально... заднее стекло вон на задней панели лежит. Вот оно. Все лежит, динамики все в мусоре. Ужас. Так, приступили к разборке. Снимаем передний бампер. Кстати, машина в этот раз
не прям намазано всем, чем можно. Бампер облупленный, но, видимо, обожженный. Тут по-другому никак. А машина изначально была розовая. То есть у них уже как бы странность есть какая-то. Так, бампер снят. Ну, кстати, машина, на удивление, целая. Ничего там такого прям супер гнилого я не вижу. Шпаклевки, да, вся. Она в розовой краске уже была, как будто бы. Да, вот. И, видимо, не первый раз такие реставрации тут проводятся. Это как бы намекает нам о том, что, возможно, она будет розовая. Я не уверен, но возможно. Так, фары кстати, фары хорошо снял, не сломал ничего, на удивление. Тут что-то прокручивается. Ага, выкинул просто. Проводка вся целая, вроде даже в хорошем состоянии, более-менее. Ну, вот на момент, так скажем, на такой год это нормальная проводка. Так, пошло дело. Он снимает верхний слой, который застарили механически. Ну, я по-другому это не могу сказать, потому что, ну, реально, машина как будто застарена специально. Так, чистит двери. Ну, чистка, можно ее пропустить, как бы. А, ну он сейчас будет выпрямлять, наверное. Вот, он снял всю ржавчину. Может быть, ее поместили специально и, короче, нанесли специальное какое-то влажное нанесение, чтобы застарить ее, чтобы она ржавчиной покрылась. Вот. Выпрямление капота идет полным ходом. Молотком. Ну, просто выпрямить, наверное, просто чтобы он не мятый был. Он же там сидел на нем, когда лобовое. Выносил, можно сказать, лобовое. Так. Ну, это, по-моему, 124-й Мерседес. Это так, навскидку. Конечно, не сильно S650 Майбах, но... Странно, мне вот отсюда я не вижу, конечно, мне кажется, там все ровное было. Вот здесь было чуть-чуть проблемно. Здесь мы видим, что тут не шлифовано, да? А здесь уже запаклевано. Мгм. А как так? А как так? Вот здесь шпаклевка вон по всем этим. Может быть, это не шпаклевка, может, специальная, типа, нанесенная краска. Но вот здесь видно, как будто по вот этой вот ребристой, так скажем, поверхности шпаклевку наносить нельзя. Надо сначала снять ее до металла. Ну, как минимум до металла. Тут еще мятины видно. Вот здесь. А вот здесь видно, что здесь не шлифовано даже. Здесь отшлифован, не отшлифовано тоже. Как будто капот они вообще просто не решили не шлифовать, а просто замазать шпаклевкой. Ну, как бы потом снимем шпаклевку и нормально покрасим. Я первый раз вижу, чтобы на капоте разводили шпаклевку. Я такого не видел еще. До этого были, конечно, моменты, когда, ну, там, на большой там площади там такую досочку берут и разводят шпаклевку вместе с затвердителем. Но тут человек решил не заморачиваться, шпаклевки было мало, и он решил просто на капоте это все развести, дабы избежать потери шпаклевочки. А это важный атрибут для этого ремонта. Надеюсь, я не сильно токсичный, потому что капот ни хрена не зашлифован.
Вот здесь вот видны... Стоп, чуть-чуть назад. Вот здесь вот видны ржавчина, коррозия прям под металлом. Ну, это раковины называются. Вот их надо было тоже шлифануть. Вот здесь шпаклевку не убрали на крыле. Шпаклевку боковая причем. А решетку он мог бы снять спокойно и сделать нормально, выпрямить. Вот здесь вот мятина, но он это все зашпаклюет и все это лопнет, скорее всего. Потому что тут много шпаклевки понадобится. Так, давайте чуть-чуть перемотаем это дело, потому что это очень он долго. Все, вот здесь тоже коррозия раковины. Нормально, шпаклевка хорошо ложится. Так, на секунду, что он делает? Он шпаклюет всю машину. Он снял вот эту вот поверхность, которая застарена, и просто шпаклюет тачку полностью. Потом полностью, видимо, ее шлифовать будет. Но это чтобы видос получился на 24 часа, видимо. Давайте перемотаем, потому что шпаклевка тут нанесется, наверное, на все элементы. Это очень долго. Все, капот весит теперь тонну. Он и так не легкий был, но теперь он весит в 2 раза больше. Мгм. Интересно, они с двигателем что-то будут делать? Потому что он в начале видео его пытался завести. Мелкими мазками. Так, все высохло, все очень плохо намазано. Особенно вот здесь. Как будто, ну, тогда лучше бы вообще как бы не шпаклевать машину. Раз он так ее намазал плохо. Можно было бы газетой это все обложить, водой полить машину и газетой обложить. И тогда было бы ровнее, чем сейчас. Папье-маше чисто. Ладно. Давай, зашпаклевывай это крыло. И перейдем... Во. А вот элементы вот эти нельзя снять? Вот чтобы было более-менее не зашпаклеван вот этот элемент. По-моему, тут еще то ли личинка, то ли под ключ. Ладно, ему виднее. Ну, как будто попахивает тут тяжелым ремонтом. Багажник прям видно, что коррозия, что не зашкурено здесь, не сошлифовано. Там у него шпатель застрял прям. Все, поехали. Я уверен, что это будет быстро. Такой объем. И самое интересное, что во всей этой ерунде, как бы, а, так, давай музычку приглушим. Во всей этой вот ерунде, то, что он нашпаклевал здесь, он ни разу не выпрямил капот, по-моему. Там, ну хотя нет, может килограмм шпаклевки там. Сейчас мы это увидим. Вот здесь вот он не зашпаклевал. Вот здесь не зашпаклевал ничего, не сошкурил. Капот будет неровный максимально. Но он и был неровным, там была шпаклевка как бы, но ну, не настолько много просто ее было. Так, давайте чуть приглушим звук.
Вот. Не настолько она зашлифована здесь. Вот, вот эти элементы вот именно. А вот здесь, где решетка, вообще непонятно. Тут решетка ржавая. Ну, сейчас они уже доделают. Тут чуть-чуть осталось. Вот он наложил там 1,5 килограмма шпаклевки. Уже сошкурили где-то полкило. С капота я имею в виду только. Не знаю, но так не выравнивает дверь. То есть там должна быть большая площадь, чтобы выровнять ровность, придать автомобилю. Не просто как мячик для гольфа его сделать, а сделать прям конкретно ам, ровную машину. А, все? Да, так быстро. Вот это вот мне непонятно. То есть, они вообще не выравнивают ее. Они просто ее зашпаклевали и опять зашкурили, как бы, и все. Все, пошло дело. Вот здесь вот ребро не зашкурено вообще. Ужасно выглядит. Ужасно некрасиво, в смысле. Решетка ржавая, не сошкуренная. Тут должна быть хромированная решетка, насколько я знаю. Как будто пока мне даже, честно говоря, не нравится этот Mercedes S650 Maybach Super Sport Car, как сделан. Потому что он не как Maybach сделан. А во-вторых, что-то там лежит под капотом или что? Что так неровно лежит? Дворник, напоминаю, до сих пор торчит. Вот. Что у нас тут? Ну, относительно ровно того, что я видел, конечно, но как будто можно было лучше. Крыло вообще не обработано никак. Это как будто крыло ему нахер не нужно было. Он его завтра переделает просто, наверное. С этим крылом ничего не было, он поэтому его сильно не зашпаклевывал. Вроде как ничего не было. Он просто ржавый был и все. А ручки, кстати, ничем тоже не обработаны. Краской просто покрасил и все. А еще мне нравится, что, ну, такие вот машины, да, они внутри как бы черная, снаружи он краской красный красит, а внутрь ничего не попадает. Это как? Ну, как минимум сюда надо какую-то там пленку, сюда пленку, чтобы вот... А, он там покрасил. Подождите. Да, он покрасил панель. Ну вот и зачем вот это надо было? Давайте смотрим дальше. Я не понимаю, почему он открыл окна и... Ну, точнее, окон там, скорее всего, и не было. Но почему он их никак не закрыл, непонятно. Так, давайте чуть перемотаем. Ничего не происходит. Он красит. В принципе, нормально все красит. Пульверизатор вон у него заработал, наконец, нормально. У него краска пошла. Хорошо. Какие-то вон элементы на задней двери тоже видно, что кривые. А почему вот с этого ракурса она выглядит розовой? То есть он красил красную машину, потом розовую. Угу. Интересно, интересный момент.
На колеса краска не попала. Мы как будто видим совершенно разные машины везде. А нет, вот крыло здесь, напоминаю, очень интересно выглядит. Ну, как будто крыло здесь надо было все-таки сошкурить вот эту часть наждачной бумагой, с планочкой. Можно шлифовальной машинкой, как он делал, но получится максимально неровно, потому что площадь у этой машинки а, очень короткая. Даже не в ширину, а в длину она очень короткая. Тут нужно с загибоном. Хотя тут и так есть загиб, да, какой-то минимальный. Но можно было хоть не без ребер, без вот этих сделать, на самом деле. Машина стала внезапно розовой. Не знаю почему. Может быть, он так и планировал. Сначала покрасить красный, а потом превратить ее в розовый. Все, она розовая, все, она четко. Капот он снимает. И вот самое интересное, что капот такой элемент, который можно было бы снять и отдельно покрасить просто тогда, раз он уже его все равно снимает. Но это не наш метод. Мы будем красить машину всю. Я, кстати, не заметил, он когда дверь открывал, какой цвет машины был? Воздушный фильтр долой. Так, двигатель. Двигатель, видимо, с подушек он уже открутил. А зачем он снимает двигатель, если в начале видео он пытался его крутить? Попробовал, все-таки не завелась, что ли, получается? Так, вот разбор двигателя. Стартер выпал. Нормально. А как стартер выпал? Подожди. Ну он его, наверное, открутил. Он же ее от коробки, скорее всего, открутил тоже. Поэтому и стартер отдельно, потому что не снять коробку, если стартер не вынуть. Можно, наверное, но может быть неудобно. Так, понеслась разборка двигателя. Давай чуть подускорим. Молоток. Стандартная история. Мне кажется, вот я в детстве даже «Жигули» так не чинил с молотком. Там все так отрывалось. Так, снимает термостат, судя по всему. Или что это такое? Шланг подачи просто. Антифриза. Так, две. Две есть. Он снимает впускной коллектор вместе с карбюратором. По-моему, она еще карбюраторная. Выпускной коллектор весь откручен, поэтому даже не интересно. Он изначально как бы откручен. Масляный стакан. Почему-то у них тойотовский фильтр стоит. Стакан какой-то мерседесовский. Вот так вот. Стакан вроде похож, кстати. Надо посмотреть. Мне даже интересно стало, почему они именно тойотовские фильтра используют. Он снял его с подшипника.
Ладно. Мне даже интересно, как он ставить обратно будет. Подшипников там не сильно много. Вот на этом, на шкиве. Это, по-моему, виска муфта. Не сильно много шариков осталось в подшипнике. Болт колена открутил. Вот там видно отсюда, что он шпоночный. Все нормально. Снимает кронштейн компрессора кондиционера. Так, компрессор снят. Все откручивается идеально. А, нет, не идеально. Вот, открутилось нормально. Так. Генератор тоже снят. Кронштейн снимает. Так, это у нас ролик, по-моему. Нет, это кронштейн. Кронштейн. Что это за кронштейн? Не понимаю. Просто кронштейн. А, это прям с роликом снимается. Ничего себе. Да, сверху, наверное, термостат должен быть вот здесь, судя по всему. Виску муфту разбирает. Подшипников уже нет. А куда? Точнее эти шарики, он их чем-то закрыл, что ли, или они высыпались у него? Это получается у нас помпа. Сейчас посмотрим, в каком состоянии, даже интересно. Помпа, видимо, на герметике была, судя по тому, что из болтов герметик высыпается. Но там была вода. Вода была. Причем такая желтенькая, как из реки, как будто. Так, по мотору что могу сказать? Мотор выглядит как будто рабочим даже, если честно. Ну, все довольно-таки смазанное. Ну, сейчас посмотрим его состояние, конечно, когда он его открутит. Так, откручивает ракера, чтобы снять распредвалы, видимо. А мне казалось, сначала ракера должны были откручиваться. Ну ладно. А, там они группой. Все понятно. Откручиваются группой по два рокера. Он прям все, так скажем, комплектом снимает. Ну, зеркала есть, вроде все нормально, здесь ничего такого экстремального вроде. Вот здесь вот что-то, но там может быть просто грязь. Здесь, ну просто грязь, видимо, да. Вроде ничего такого нету. Здесь тоже. Так. Звезду распредвала тоже, видимо, со шпонки снимает. Так, это снятие головки блока. О, как вот этот нормально так выкрутился. Походу,
вместе с резьбой в блоке выкрутился, судя по внешнему виду. Жестко. Так, головка тем временем снята. Так, корзина. Корзина, все нормально, он ее открутил. Лепестки открылись. Они чуть в нажатом состоянии были. Они открылись, все как надо. Зеркало. Машина ездящая, как будто, если честно. Вот, ну, судя потому, что здесь зеркало, значит, на ней ездили, как будто недавно. Это что он там выкрутился? О, пойдет. Это вот херня на герметике была, один болт на резьбовом, второй болт на резьбовом. Уже просто приклеенный болт. Этот тоже. Этот. Либо вот это все открутилась какая-то часть вместе с резьбой, которая внутри на колене. Либо это все приклеено просто было, потому что, судя по клею или как это, стружки. Ну, это, судя по стружке, это резьбовой герметик специальный, который фиксирует, фиксатор резьбы максимально. И там резьбы, скорее всего, нету. Пипим-пипим, папам-папам. Так, а можно как-то посмотреть резьбу? Мне даже интересно сейчас стало. Резьбу здесь не видно. Ну, это фигня на самом деле. Вот это вот. Можно чуть подшлифануть его, и все нормально будет. Ну, немножко, может, будет проскакивать прям чуть-чуть. Главное, чтобы не закусывал на стартере. Задний сальник коленвала, а именно крышку откручивает. Так. Нормально, у него отвертка огромная. Так, сальник колена снят. Поддон. Поддон пошли. Поддон. Раз болт. А может быть, это просто герметик на самом деле. Поддоны герметики. И там сильно намазали. И поддон... может быть, и нормально все. Так. Это все было на герметике, слава богу. Болты откручиваются. Вроде даже неплохо. А чё он сразу масляный приемник не снял, чтобы вот этот болт ему не мешал? Понятно. Ну, тут прям видно, что как будто двигатель в хорошем состоянии. Тут он на колене вообще задиров нету. Вроде все нормально. Так, это он шатуны открутил. Тоже все нормально. В принципе, по вкладышам вопросов нет, наверное. Они тоже в хорошем состоянии. Поршня выбиваем. Ну, поршень с дырочкой, ничего страшного. Ну, он, наверное, сейчас напаяет на нее, да, наверное. Шлифанет, напаяет. Давайте пропустим мойку. Вот он моет его.
Откуда там дырка в поршне? Кто знает, вот как туда попала дырка? Они сами ее расковыряли, что ли? Ну, если учесть, что он бошку снял, и там все клапана на месте, туда могла попасть только свеча, наверное. Ну, хотя нет, такое отверстие, я не знаю, чем можно сделать. Не представляю, чем можно сделать такое отверстие. Это механическое повреждение. Кто-то сам его туда, это отверстие поместил. Иначе не скажешь, потому что двигатель целый, в нем ничего не было. Когда он головку снял, все было нормально. Хотя не знаю, может быть, сейчас он головку начнет разбирать или не будет разбирать. Обрабатывает поверхность, прежде чем, видимо, варить. Равняет отверстие, чтобы нормально заварить. Во. Он туда алюминий наваривает, что ли, не понимаю. Не знаю, это вот как будто электрод тут там. Ладно. Фига себе, как ровно паяет. Блин, молодец. Я пропущу, потому что у меня уже зайчики сошлифованы уже, видели, нет? Хотя, может, он, конечно, так залил его просто туда. Нормально, не пропускает и хорошо. Согласен. Поршень хорошо сделал. Не знаю, что он туда наварил. Так, поршня. Кольца не трогает. Я так понимаю, что кольца старые останутся. Электродом. Ничего себе. А там вообще зубца не было? Я вроде видел, что там как будто зубец был. Маховик прорезал немножко. Но тут как будто... Да как будто, наверное, пофиг вот это вот. Ну, не знаю, можно поаккуратнее было чуть сделать, но... О, а тут они как будто новые. Хм. Молодец, молодец. Мойка шваброй. Подождите, а шатунные он не откручивал, да? Ой, шатунные, коренные. А, ну он посмотрел, наверное, что с коленом все в порядке и решил этого не делать. Ну, нормально, нормально. Тут я согласен, тут, возможно, и не надо было, только зачем мыть с маслоприемником, не знаю. Чистят каналы. Это впервые на моем канале я вижу
как что каналы чистятся. Антифризы, там масло, подача. Хон надо добавить. Не сильно мотор разобрал, но он, видимо, крутился, поэтому он его не стал сильно а, задел. Но покрасить это хорошо. Покрасить будет теперь он красиво выглядеть. Сальник коленвала. Будет покрашен сальник коленвала или нет? Да, он сальник коленвала тоже покрасил. Вот представьте сальник коленвала покрасить вместе с коленом. Он станет однородным, и он не будет крутиться. Я не знаю, как он. Он сейчас, наверное, покажет, что он крутится, но ну, в обычной ситуации это не крутится. Так, впускной коллектор покрашен. Карбюратор не снят, не почищен. Но она и не утопленник тоже. Я обычно утопленников смотрю. Вкладыши почищены. А он, кстати, не разметил, да, на какие должны стоять. Все болтики почищены. Вот он. А как он? Подождите. Поршня руками, пальцами сжимает кольца. Да. Поршень без колец. Зачем он его туда вставляет? Колец нету. Вот здесь должно быть маслосъемное кольцо, которое состоит из пружинки и двух колец. Ну, вот, двух таких колечек тонких, которые ставятся вот в этот желоб. Поршня вообще без колец. А как она поедет? Что происходит, блядь? Так. Он забыл кольца поставить. Я же не путаю ничего. Тут нет колец вообще. А как? А он в курсе, что он делает? Да вообще законно? Но вот если этот двигатель поедет, я буду в ахуе просто. Это хорошая сборка. Вкладыши все перепутал, эти бугеля все перепутал, потому что никак их не пометил. Ну, такого делать нельзя вообще. Так. Колено крутится тяжело, а должно крутиться от руки, напоминаю. Чтобы, не дай бог, задиров не было. Чтобы ничего там не пережато было. А он уже там с отверткой крутится, не рукой. Так. Ну, хотя там не будет никакой компрессии, откуда она возьмется. Ладно, тут вопросов нет, поддон закручивай. Зачем, правда, ты это делаешь вообще все? Сальник покрашен. Ну, вот старый сальник, как поставить старый сальник? Подожди, стоп, что там такое? То есть поддон на герметике, но не везде. Только... нет, это не герметик от поддона.
А как так? А ставится сначала сальник колено, а потом поддон. Ну, сальник колена вот здесь ставится либо на прокладке, либо на герметике. Потом ставится поддон снизу, потому что он уплотняет нижнюю часть этого. Ну-ка, что-то я не понимаю. То есть он сначала закрутил поддон. Вот это интересный момент. Да, вот тут вот, смотрите. Вот тут сначала ставится сальник. Тут такая планка будет, которая уплотнять низ. То есть будет так же, как здесь, только вот чуть-чуть с выходом вот здесь. Вот так вот будет. А потом ставится поддон. А как он сюда? Зачем он так делает? Ну, герметик видно, что он намазал герметиком, а какой в этом смысл тогда? Если вот этот сальник, который в крышку он ставит, она со старым герметиком еще. Оп, так. И вот здесь у него хлестать будет масло во все щели просто. Все, он его затянул, хотя он должен был сначала сальник поставить, чтобы а, полностью рамку поддона сделать вот эту, а потом уже поддон ставить на герметик. Тогда это было бы качественно. А вот это, что он сейчас делает, это какая-то... Ага, там не входит. Ну, не входит, ну и хрен с ним. Молотком забьем. Так, здесь зафиксировалось. Прокладка есть какая-то вон. Отсюда вижу. Выпускной коллектор. Вот тут вот, видимо, на герметике на специальном для глушителей стоял. Судя по всему. Тут вот что-то расслаивается. Тут расслаивается. Все, головки хана просто после того, как он... Блин, я вот вообще... Какое понимание у человека, да, должно быть, чтобы вот так двигатель собрать? То есть он воткнул все болты. Да, я понимаю, там башка восьмиклапанная. Ну, типа, ей сильно много... Там вот на этом резьбы, по-моему, не было. Прикручивается это все из середины крест-накрест. Не понимаю. Пошел я нахер, я понял. Тут это не про ремонт, это не восстановить больше никогда. О, нормально. Набил. Вот здесь. А, ну это нормально. Тут эти ребра, они никак не складываются. Так. А он не затягивал, да? Ни один болт не затянул. Это сборка века просто, реально. Я думал, что ну, что он нормально все соберет. Так вроде неплохо начал. Так, болт не подходит, не закрутится. Так, здесь он относительно закрутил. Кто-то знает, как заведется двигатель без колец поршневых? Вообще. Ну, вообще существует какое-то мнение, как оно вообще, ну... Ну ладно, давайте дальше смотреть, это пиздец. Я такой сборки еще не видел, это что-то новенькое. Вот эти не влазят, два болта почему-то. Не отсюда, что ли? А, ну да, не отсюда взял. Заблюрено, потому что... Потому что заблюрено. Давайте пропустим. Тут уже все понятно.
Там он поставил... Это... Ну, вот та штука, она на герметике должна быть. Я не знаю, эту штуку он тоже... Ну, клапанную крышку он тоже не на герметик, судя по всему, поставил, а просто поставил. Главное, покрашено. Остальное не важно. Ну, прикрасил бы он еще сюда поршневых колец. Цены бы этому ролику не было. Тут вот просто... Вот я отсюда вижу, вот здесь ну, в начале, где стыкуется клапанная крышка с головкой блока, вот здесь вот такой щели не должно быть. Там все должно быть на герметике, и все это должно быть прижато клапанной крышкой на герметике, опять же, сверху, снизу. Вот эта заглушка, она для того, чтобы открутить распредвал. Ну, звезду распредвала, чтобы раскрутить. Вот эта заглушка, чтобы дальше разбирать мотор. И она здесь нужна только для того, чтобы туда вставить какой-нибудь ключ. Или болт вытащить. Скорее всего, болт вытащить. Но тут, ну ладно. Масляный стакан уже only серый, не Toyota. Прокладки здесь не нужны, потому что там и так всему пизда будет. Какая-то заглушка он ставит. Вот это вот очень долго. Помпа. Помпа ни на каком, ни на герметике, ни на чем вообще подобном. Ну, это меня уже тут не удивляет, потому что тут пизда, а не сборка. Давайте дальше пропустим. Трамблерыч. Во, братан, Трамблерыч зачем покрасил изнутри? Ты псих, что ли? Ёб твою мать. Трамблерыч на месте. Генератор просто покрашен весь нахрен. Блин, я очень хочу посмотреть, заведется эта херня или нет. Но это... Ну, это должно завестись, и поддон должен просто в космос улететь в этот момент. Так, ну здесь все собрано. Здесь все на шпонках. Причем уже не в том положении, что он собирал до этого. Он не показал, как цепь выставлял, как ставил цепь. Так, шкивы. Ну, шкивы, ладно, прикручиваются, тут вопросов нет. Ремень. Пофигу, старый можно поставить. Ого. А, ребят, вот так вот никогда не делайте. Это пиздец. Ну, самый большой предмет, на который тебе надо насадить ремень, у тебя колено сейчас. Ну, возьми, сними. Просто возьми и сними с шкива генератора, например, да, повесь сюда, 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 сюда и вот сюда. И на шкив генератора с помощью вот этой, вот этого натяжного механизма просто открути его, возьми монтажку, натяни ну, надень ремень и натяни генератор и закрути его. Но вот это то, что он делает, это пизда как нелогично. Это сюда не наденется просто. Из-за просто объема, диаметра самого шкива.
Я не понимаю, как он вентилятор поставил, потому что он его вырвал в прошлый раз. А, с шайбочкой, все понятно, с шайбочкой, нормально, нормально. Все, если с шайбочкой, все good, все good. Пустой коллектор ни на чем, да, он стоит. Ну да, он его забыл уплотнить каким-то макаром, то есть все будет. Все будет. А где, подожди, что он? А свечи, он не доставал свечи оттуда? Ну, видимо, доставал, наверное. Мне так кажется, не доставал. Так, выпускной коллектор тоже нахуй надо уплотнять, он там кривой весь. Бля, А ничего, а ничего, что он криво стоит там? Пиздец, Мерседес без колец поедет, я очень буду смеяться. Так. А, еще разборка коробки тут будет. А это что такое? Тут отверстие. Дополнительное отверстие, вентиляция в коробке. Так, первичный вал мы откручиваем, крышку первичного вала. Поехали. Да там можно было молотком не стучать, там наверняка нету никакой там, никакого герметика, ничего похожего. Так, кардан отсоединили. А что там, подожди. Они прям с карда... Объясните мне, пожалуйста, там двухметровый кардан, который был, а коробку вытаскивали без него явно. Блин, придется отматывать. То есть они... А, нет, с карданом он вытаскивал, ни хрена себе. Кардан маленький такой, ну ладно. Ладно, тогда вопросов нет. Вопрос, где кольца, блядь? Но это не нужно в этой машине детали, кольца там что-то. Так, так, так. Все почисти сейчас. На шестерне пару этих ребер сломано. Но он их припаяет. Он его расплавил нахуй. Не, ну вроде паяет. Видно, что. Вопрос, будет ли это работать? Вот видите, да, как уходит вот эта вот часть. То есть здесь ровно, да, сделано, а здесь вот так уходит. Сейчас посмотрим, как он сделает. Так оставит или нет? Да, так оставил. Ну ладно. Прорезал чуть. Нормально, нормально. Шестерни это и недолго осталось, и так двигатель не должен завестись. Но я просто уверен в этом, ладно. И эту дырку он просто заклеивает. Понятно. Нормально, нормально. Заклеил. Шестерню нашел, поставил, собрал. А шестерню ту, которую разрезал, ставит? Не пойму. Он, по-моему, шестерню не ту ставит. Новую.
Мне так кажется. Не показали, как она попала на место, потому что это пиздец, как сложно попасть, есть что. Но не для нашего специалиста, который без колец ставит поршня в двигатель. Ну, главное, это будет покрашено, поэтому... А, да? Это пиздец. Ну, это, видимо, другая машина. Они решили... Не, хотя давай посмотрим. По крылу, да, можно определить, та ли это машина или нет. Нельзя по крылу определить. Здесь почистил даже. Это не та машина просто, это другая машина максимально. А откуда у нее стекла появились, тоже непонятно. Волшебник хуев. Батя сгорел. Ну, какое заключение здесь можно сделать? Это пиздец. Такая сборка двигателя, ну, я ее вижу такую впервые. Чисто технически двигатель не завелся бы никогда в жизни. Здесь, скорее всего, другой двигатель, другая машина, вполне возможно, потому что слишком ровненько все. Тот, кто делал, там шлифовал, это был полный пиздец. Там рельеф такой был бы, да вот прям вот такой. Вот. Поэтому какое заключение могу сделать? Машина это никуда не поедет. То, что собрал тот механик, ничего никуда не поедет, не будет работать. Плейна прокладок нету, ну, там, как бы о чем я говорю. Остальное все, что он собрал, не имеет смысла, когда поршня без колец. Кольца ам, имеют такое свойство а, держать компрессию. Вот есть компрессионные кольца, и ну, их обычно парочка на поршнях. И есть маслосъемные кольца, которые снимают масло, ну, на- с цилиндра, так скажем, чтобы масло не попадало в цилиндр, когда смазываются основные элементы. Вот. А с учетом того, что там не было никаких колец, эта машина, ну, просто бы никуда не поехала бы. Она даже не завелась бы. У нее не было бы компрессии, компрессия была бы ноль. Вот. А, Заключение такое, это херня то, что он собрал, и это никуда не поедет, поэтому я расстроен. Рад был, что я это видео посмотрел, конечно, не ожидал такого, но ужас, ужас. Всем пока.